Акимова Люда, ученица 7 класса. Исавинова Айлия Андреевна, студентка 5 курса. Добрый день! Сегодня мы рассмотрим произведение Жоржа Бизе «Менуэт» из сюиты «Аргезианка». Спасибо. Закончим на этой части. Я вижу, что у нас проблемы с дыханием, но пиано не нужно сильно злоупотреблять, потому что в данном произведении, если она даже нежная и везде написано пиано и дольче, мы не обязаны играть все очень тихо, невероятно тихо. Тебе самое главное тут задача показать вот начало. Вот в начале у нас уже идет тема. Вот 2 такта паузы, это у нас, оказывается, играет арфа, ну и фортепиано, подготавливает тебя волна вот аккомпанемента, потом вступаешь ты. И вот это вот первая нота, и следующие вот, ну, вот 2 фразы, они должны быть, это тема, они должны звучать уверенно, то есть не надо играть пиано. Лучше играй форте, потому что пока мы играем без фортепиано, тем более, вот, уже начинаются каникулы, играй все громче, громче. Еще раз. Вот, правильно. И еще вот, в начале, вот куда идет фраза? Куда поднимается? К ноте соль. Правильно, вот я не спела, но все это идет к соль 4-й октавы, правильно. То есть это главная у нас нотка, и мы ее как бы вот ставим аккуратно как чашечку. Давай попробуем сделать это. Представим и сделаем более четко. Если сосредоточиться на этих вот главных нотах, так называемых главных нотах, мы даже его исполним чисто, вот у нас ничего не вылетит. Если даже мы не успели разыграться, как бы боимся, что не возьмем эту ноту, да, у нас получится, потому что ты уже осознанно думаешь об этой ноте, ты стремишься к ней. Да? И вот сейчас правильно ты поставил, как раз подошли очень чисто. Дальше у нас идут вот динамические волны, закончили на пиано, правильно, это хорошо сыграла. Потом, давай начнем с вот этого вот. Самое интересное это место развития, вот, где меняется, ну, другие темы. Вот.
Здесь уже все хорошо получилось. Даже стаккато у тебя мягкие получились как раз. И давайте сыграем дальше. Следующая часть. Остановились. Вот это действительно сложное место, потому что когда вот фраза заканчивается, 2 последних такта, у нас тут идет ускорение. Вот как бы много 16-х, и мы хотим ускорить, но нужно держать темп и не надо ускорять. Давайте попробуем. Еще раз, вот это 2 раза. И попробуй держать вот пульсацию. Теперь уже у нас все звучит ритмично, потому что мы сосредоточились на пульсацию, да? Но почему мы, оказывается, ошибались или ускоряли, суетились? Оказывается, мы играем штрихи неправильно, невнимательно, да, как будто... Вот 2 раза мы сыграли неправильно, и поэтому давай сразу поправим. У нас вот как бы 4 такта повторяются, и ты играешь каждый раз по-разному. Потому что, это как бы и с одной стороны правильно, и с другой стороны нет. Потому что в барочной музыке при повторении обязательно исполнитель не должен играть одинаково. Он должен менять, там, добавлять украшения и так далее. Но у нас как бы тоже старинный минуэт, старинный танец, да, но если даже логика правильная, давай лучше решим, поставим как есть, штрихи ровно как точно написано. Тогда мы уже будем уверены и не будем ускорять эти 4 вот эти вот ноты. Еще раз отсюда и внимательно смотрим на штрихи и на пульсацию. Выразительно, очень медленно. Давай чуть-чуть медленнее попробуем. Давай отдельно сыграем, снимем как отдельно вот. Только вот это вот сыграем, 4 штучки. Еще раз. Еще раз. А теперь ровнее. Теперь полностью мелодию. Вот, молодец, выдержала. Пальцы хотели не туда идти, но ты выдержала правильно, потому что уже вот внимательно видел. Можем здесь поставить вот маленькие такие очки, как у нас раньше ставили, вот такие вот 4 штуки, чтобы отработать это и потом играть уверенно. Акценты вроде правильно делаешь, потому что не надо делать совсем акцент, а нужно вот мягко в контексте произведения, да, у тебя как раз получается правильно. Но иногда вот берешь нет, лучше после подъема возьми и потом уточним дыхание. Не нужно брать перед главной. Вот здесь проставила дыхание в запятой. Давай еще раз, только 1 раз, и потом пойдем дальше.
та же самая картина, у нас окончание вот похожее, оказывается, получается. И тарара, тарарара, тарарара, там. И тут то же самое тарарара, тарарара, там. И во втором повторе у нас тут меняется. Оказывается, вот почему мы путаемся, да? Тара-тара-тан один раз. Вот это вот нужно внимательно выучить. Тоже подчеркиваем, рисуем очки. Угу. Если выучишь, сразу все получится. Дальше. И дальше сейчас у нас реприз начинается, верно? Поэтому лучше давай сделаем торжественный подход. Закончим отсюда. У нас, в отличие от первой страницы, вторая страница у нас получилась гораздо интересной благодаря развитию. Потому что каждую 16 вот здесь у тебя удалось подчеркнуть и сделать динамические волны. И резко пьяные, идти пьяные, и потом крещендо. Вот здесь у тебя как раз все получилось. Единственное, вот дыхания не хватает, из-за этого вот ты вот пытаешься закончить фразу и немножко понижаешь. И вот нет, не нужно отпускать, старайся держать, но хотя бы вот от себя чуть-чуть, да, вот так вот. Вот так? Ага, чуть-чуть, не сильно, вот, если слышишь, что понижаешь, уже вот ничего не хватает, вот нету воздуха, чуть-чуть от себя делаешь, ага, чисто интонационно, чтобы будет чище. Ну, это об этом вот часто говорят, можешь как бы себе вот поставить тоже, не понижать те аккорды, да? И в конце тоже. На этот раз очень красиво получилось, поэтому можем уже перейти к художественному замыслу. Можешь отдохнуть, отпустить инструмент или положить. Как мы сказали, минуэт это у нас старинный танец. Ага, французский старинный танец Джорджа Бизе, тоже французского композитора. Как бы так, следует подчеркнуть, ну что у нас тут написано, андантина квази аллегретто. Медленно, похоже на аллегретто. Правильно, квази, как бы почти похоже. Ага, действительно написано андантина квази аллегретто, то есть медленно, почти как аллегретто. То есть мы играем нежно, андантина, но должен быть характер от аллегретто. Вот играть, ну, как раз вот во второй части все это показала, характер произведения. Нам важно вот показать именно первую страницу вступления, тему. Мы уже
поработали над ней, как мы должны дойти до этой ноты соль, оставить ее как вот чашечку вот к ней прийти, и потом такой же следующий фразе к ней прийти, и потом уже начинается другая мелодия. Мы об этом уже сказали. И вот на 16-й нужно держать пульсацию. Не нужно вот как бы уставать. Ну, действительно, у нас нету сейчас концертмейстера на данный момент, но мы самостоятельно должны быть в тонусе, как бы сами от себя должны вот как-то чувствовать интерес, играть интересно, чтобы так делать и не уставать, да, от долгих вот практик, все время вот играешь, учишь, чтобы не уставать, можешь на 16-х, ну, как раз представить вот один секрет такой есть. Арлезианка написано, да? Вот сюита Арлезианка. Представляем эту героиню. Тоже это такая Арлезианка. Наверное, это жительница Орлеан. города Орлеана, да? Нет. Ну, есть город Арль. Вот как раз тут Арлезиана написано, и еще тут значки есть, Арлезиан. Ну, можешь посмотреть в интернете, как раз там можно найти факты о городе Арль. Этот город, ну, по крайней мере, известен как любимый город, ну, рабочий город художника Ван Гога, все знаем. Все основные работы, хоть и он родился там в другом городе в стране, он вот приехал во Францию, в Арль, и все картины у него практически там созданы, в том числе вот самые последние, еще вот кроватка, вот помните картину кроватки? Комната Ван Гога, вот это вот тоже, оказывается, ну, Арль. Вот жестко запомнила это название, и можешь вспомнить вот эти яркие краски, да, раскрываются, вот вспомнить об этом художнике. Но, конечно, я могу сейчас тебе немного поменять мышление. Нет, не нужно. Мы сначала думаем об образе Джорджа Бизе, о главной героине, но когда, если ты чувствуешь, что устаешь, эта героиня у нас грациозная, но при этом тонусная, имеет тонус. Ты можешь себе сделать такую подсказочку, представить какой-нибудь образ. Ну, например, как я сказала, вот картины, красочные картины Ван Гога, тоже природу, каждую травку, вот вот из-за этого вот как раз у тебя получится звучание как во второй странице, тонусное, не устающее, а вот вначале у нас получилось как-то вяло. Ну, правильно, вот вступление начала может быть таким нежным, но у тебя под конец страницы тут дыхание заканчивается. И ты не должна переживать о дыхании там. Ты уже выступаешь, например, да? Каждый раз как представь, вот как будто ты выступаешь, как будто уже с концертмейстером. У тебя заканчивается дыхание. О, боже, кошмар. Переживай, все разрывается. Паника все только портит и усугубляет ситуацию. Ты лучше уткнись в музыку и вот развивайся. Каждое развитие будет держать тебя в тонусе. И на этом все. У тебя все получилось очень красиво, как должно было быть. Большое спасибо.